Это случилось еще в давние 2000-х годах, когда я был обычным человеком, мирским. Уже был женатым, жил обычной мирской жизнью, работал, учился, ухаживал за женой. Ну, а там уже вы, наверное, знаете, трагедия у меня произошла в жизни семейная. Жена после тяжелой болезни умерла и так далее. И я от полученных переживаний, как говорится, ушел в шаманизм, как говорится. И с этого времени вот мой путь продолжился до пути шамана-воина, вот как я сижу. Все это все. И у меня как раз с этим временем связанный вот есть тетрадь. Это еще записано вот в 2008-2009 годах, вот эти записи, как вот становление моего шаманизма, пути вот этого, все это я записывал, когда в волшебничестве был. Тут и таюки есть, тут и алгысы, тут и просто в этом моем мировоззрении. Я все это записывал, когда вот это посвящение шаману проходил. И сейчас вот этап этот идет как раз. Я вот стараюсь передать. Я чувствую, что у меня время сжато, быстро оно. Я не успею передать людям вот эти знания. Есть целебные силы у меня, есть в управлении природой. Но это просто полной силой мне не разрешается пока пользоваться. Бог пока не разрешает этим пользоваться. Хотя я знаю, есть у меня и целительские способности. Есть и управлять природой. Это я проходил, когда вот посвящение, я уже это наяву чувствовал на себе, что могу менять погоду. Заочно закончил. Начинал очно до 2-го или 3-го курса, ну а дальше на заочный перешел. И так проучился почти 10 лет. Меня уже там знали, уже в университете вечным студентом считали. Каждый раз пересдача, каждый раз провал, пересдача, провал. В ЕГУ, вот так и 10 лет почти проучился, пока бороду уже не отрастил уже. 2 раза она беременела и не получалось. Один раз у нее у самой не получилось, но что-то там осложнение. А 2-й раз ее у нас насильно отобрали. Насильно, да. Было такое дело. Насильно уже здорового ребенка. Это система тоже, жестокая система. И все эти вот события вот меня вот в шоковое состояние ввели. Да, все эти события. Дала толчок, ага. Ну это все воля тоже Божия, чтобы подготовить меня к переменам, создать, выковать из меня меч вот этот Божий. Я же иду не просто так своими словами, я иду изгонять. У меня программа своя политическая, можете ознакомиться. А начало этой программы вот Читинское собрание. Как Чите, это первое это, что мы сделаем, это конституционную реформу. То, что демон сейчас уже берет на вооружение, конституцию, да, он уже озвучивал. Вот это наша первая задача, конституционная реформа, когда все будет расставлено по справедливым местам властных полномочий. По конституции самой высшей властью в России будет Народное собрание России. И ничто больше. Он будет решать, когда проводить выборы президента, как говорится. Если туда демократическим даже способом опять придут диктаторы, которые только власть любят, мы по Конституции так установим, что Народное собрание любое время, любой час, любое время может этого диктатора быстро снять. И на стороне народа будут и спецслужбы, и армия. Подчиняться президенту не будут уже, подчиняться будут только Народному собранию. Вот такая конституция, чтобы никогда больше не ошибаться, чтобы ни один диктатор туда не пробрался, который не в интересах народа будет существовать, а в интересах группы людей, группы олигархов, чтобы такого никогда больше в мире не повторилось. Народное собрание, высшая власть в России, да и в мире должно быть. И оно подразумевает не как вы вот понимаете, вот как целый день народ будет сидеть у телевизора и обсуждаться. Нет. Это только в экстренных случаях. То есть в экстренных случаях, когда народ опять почувствует себя задавленным, униженным, когда правители опять взорвутся, начнут не народную линию гнуть, а свою собственную эгоистическую обогащение власти. И тогда, и в такой момент Народное собрание по Конституции имеет право всем собраться в один миг. Вот такое вот светлое будущее России, да и всего человечества хочется нести в мир. А государственную структуру никто разрушать и трогать не собирается. Пока лучше государственные структуры, схемы, вот, президент, парламент, суд, армия, бюджет, все, никто пока человечество все лучше не придумало. Просто над ними контроль будет Народное собрание. Вот и все.
Ничего там сложного, по идее-то, нету. И все будет открыто у нас в новом мире. Судебная система открытая будет, следственная система открыта будет, везде будут камеры. Все будет открыто, и адвокатура будет открыта. А сейчас все закрыто. Все закрыто. Редкие случаи, когда открывается. Судьи, следователи. Это будет новый мир, свободный мир, справедливый. Вот за это я иду. Вот за это народ чувствует и поддерживает.